Давай, 50, 50, 50, 50. В вашем районе вы Нас слышит. уничтожили их. Нас слышит. Возьмите вот эту точку. Блядь, ну я эту карту, конечно, не знаю, как это, сорян. Я не знаю, где, блядь. Нашел. Я не... Как вам сказать, блядь, хуй свой. Новая. Ладно, не идем. У нас есть, что ли? Скидывай, скидывай. Я пошел комплект брать. Да. Он меня второй... Пацаны, он же меня второй раз ебет. Второй раз ебет. Готов, нахуй. Охуеть, блядь. Подкрепление уже в пути. Там отправлена посылка с комплектом. Блять, Пацаны, откинулся. вот, все. Нас один откинулся. У нас есть БПЛА. Найдите их всех. Так, что, куда? Будем замок сначала пушить. Ну ты тоже нашел с кем пушить, блядь. Ну ладно, давай. Обновлен. Обнаружено новое. Надо купить сначала бэбку, потом точку. Есть кластер. Забирайте. Может лево зачистим? Вот это лево зачистим, может, нет? Приближается. Какое лево? Нам лучше вот сюда идти и Вот уходить фиолетовое, проще. Не-не, там снайпера ебаные. Давайте к магазину поближе, надо бэбку сначала купить. И вот еще один кластер забирайте. И подсумок. Да ёбаный в рот, сейчас я заберу. Основная цель достигнута. Все ящики найдены. Мне не хватает на бэбку. На бэпку, на деньги. Так, бластер ты забрал, где ты есть. На пачку. Все, поехали. Начинает разведку. Цель помечена, бомби! БПЛА. Вопрос принят. Работает там. Время идет, прорывается. А, блядь, его зона закрывает, нихуя. Вот это наебка. Возвращаемся за заправку. У нас слева люди. Блять, ты был прав. Посылка с комплектом. Я же тебе говорил, надо было изи. Я что-то, блядь, посмотрел на зону неправильно. Вот не слушаешь, нихуя, блядь. У нас есть БПЛА. Найдите их всех. Раз рядом с вами. Безопасная зона сместилась. Вот здесь. И вот здесь. Вот стоит. За столом поправить. Лево закрываем, лево Забрал. закрываем. Строить засаду. Еще двое. Вот здесь у меня двое. Помечена бомба. Пацаны, двое. Иду, иду. Сейчас залетаем. Или это была, или что это, блядь? Пойму, блядь. Ну где ебашит, блядь? Да, здесь Пойми, столько звуков, вообще пипец. блядь, напугал, блядь. Ну вот на тебя ебанули, нахуй. Противники в том районе. Нокнул. Союзник начал план. Дал туда, хуйню эту. Союзник наносит точечный. Да, попаду ли, попаду, блядь. О, потом тоже ударил.
У нас сзади на магазине люди есть. Откуда били? Отсюда хуярят, что ли? Сзади, сзади. Да. Тяжелые. Есть сзади пусть. Вот здесь пусть. Все, готов. В дверях стоит. За машиной. Тяжелая дал. Надо брать. Продам, умер. Ящик с патронами есть. Сзади. У нас внизу есть. Да, вот сверху. Вот здесь сверху есть. Вот здесь сейчас будет выходить. У нас вот здесь есть один. Пацаны, жопу надо закрывать, пацаны, жопу закрывать надо. Синий, у тебя в спине, по идее, должен быть на оранжевый. Противник рядом с вами. У нас вот здесь. Ребята, жопа у меня. Назад обернитесь, пожалуйста, команда идет. Вот здесь команда идет. Он один там. Новая безопасная зона. Где он нахуй, блядь? Кимбальт нахуй. Заебал он бегать от меня. 20 Забрал двоих, хуй как, блядь. Тяжелая. Умер нахуй. Я добил его. Газики берите. Да есть, есть. Это чье? Чей газ? Блять. Готов. Сам себя взорвал. Нокнул нахуй, заебал. Еще один у нас двое здесь. Умер нахуй. Вот здесь я приземлились. в том районе. Цель помечена, Это Феникс 3, захожу на цель. Давай, давим. Поправо крутим. Вы в безопасной зоне. Остерегайтесь врагов. Союзник наносит точный авиаудар. Не застанил. Так, Смотри, куда бьешь. Еще сейчас заходит. Есть пистолет. Не будет, не подведите. Вот это лока. Надо занимать. Назначена новая. в упоре, блядь, в упоре! У меня в спине. Магаз выкупить, сможешь выкупить? А где магаз-то, блядь? Вот я тебя пометил, зеленая горит на экране. На карту смотри, под тобой прям. Сука, не... А, вижу. Здесь медстанция. О, блядь. Все, забрали? Ты чё, ёпта? Выкупай быстрее. БПЛА прожми там точку возьми. Точку дали, уходи. БПЛА. Найдите их всех. У нас есть тут прям. Под нами.
А где он? Он внутри дома. Да, внутри надо его забрать нахуй. Один открыли кластер. Точку дал. Давайте пушим, пацаны. А то он нас заберет, опять в спину зайдет, блядь. Где он, блядь? Блядь! А что за хуйня? «15 метров здесь! Противники в том районе. Где-то под нами, сука! У нас вот здесь сел только что. Газ рядом с вами. Безопасная зона. А, зона на нас идет, отлично. Смотри, куда бьет. Сзади! Обоих. Хорошо. Наверх. Заебись! Точку им дал. Давай, хорошо, заебись, охуенно. Победа нахуй! А, да ну нахуй! Последний, последний. Подожди, а что настроя? Облако газа. А, настроя, блядь! Заход Да-да-да. Последний наверху еще. вами. Иду. Он в газу живет. Кашли справа! Да-да-да. А, блядь, я думал, он в туннеле. Да. Душня, душня.